Висвітлення життя області району та з нагоди професійного ліста нагороджується Макарук Сергій Миколаєвич, директор телерадіокомпанії Елітон. <-плістер> Спасибо. Спасибо. Всім з праздникам, ребята, за то, що наш труд, наша робота действительно давала нам удовлетворення. начиная от простого и заканчивая всем тем домашним, бытовым, которые мы имеем. С праздником вам всех, успехов вам всем, всего-всего самого доброго. Спасибо. Татьяна Светлана Владиславовна, редактор районной газеты «Вести Краснодарщина». И всем наших новых, больших успехов. Спасибо. Колектив телерадіокомпанії Надія місто Первомайський. <плес> Для вас я впевнена, що це нагорода, знаєте, одна з. Дякую, <плес> і всіх Колектив телерадіокомпанії Вектор місто Лосова. <плес> Так тримаю. Коваленко Надія Валерійовна, радіожурналіст РПЦ Печеніський край. Печені, приїхали, добре. Вітаю вас. Здравний Василь Савич, редактор Золочинської районної газети Зоря. Передає вже інформацію. Будемо у вас наступного тижня. Остринок ну, Віктор Миколайович. Перепрошую, якщо неправильно магу голос зробила видачі, Редактор районної газети вас творчому шляху. Дякую. вам. Захарчук Тетяна Іванівна, редактор Близніківської стало. Все вы знаете и хорошо знаете о выступлении 3 июня нашего президента. Знаете, впервые за все наши годы независимого самостоятельного развития президент Украины впервые, это уж точно, впервые обратился именно к народу. Лет мы потеряли просто. Не случайно в выступлении президента прозвучало слово «руина». Но мы его часто употребляли между собой. Да? Руина – это характеристика нашего политического, экономического положения, в котором оказалась страна в общем -то, за последние годы. И впервые говорится о конкретных путях именно выхода из руины. Речь идет не только о программе реформ, а речь идет о механизме реализации программы реформ. Потому что за последние годы, по крайней мере, пять лет это точно, у нас было множество всевозможных программных заявлений, концептуальных и так далее. Но в условиях отсутствия механизма реализации государственной политики, в условиях отсутствия реальной вертикали и системы власти, любые заявления, любые пожелания, они, в общем-то, оказывались, понимаете, ну, классом вопиющего пустыне. Поэтому президент сегодня говорит прежде всего о том, какой существует у нас механизм, какие инструменты для реализации этой программы. Это тот есть, ситуация в средствах массовой информации, как вы понимаете, характеризируется сейчас информационными войнами на всем пространстве украинских СМИ, падением рынка рекламы, которая, я думаю, все здесь люди, как говорится, связаны с производством информационного продукта, и это отражается на каждом из нас. И эти вещи, которые в значительной степени определяют сегодняшний ландшафт политической жизни. Можно сказать, что мы начинаем наблюдать новый виток информационной войны. Вот, например, возьмем акцию «Стоп Сузуа». Последние моменты это связано с пятым каналом, с каналом TVI. И буквально вчера мы встречались с английским послом, который уже начинает мониторить, в частности Харьков, по поводу наличия цензуры, какие проблемы возникают с этим. Но люди, которые знают профессиональную тему, знают, что решение Совета по пятому каналу ИТВИ e было принято в нарушение законодательства. И видеть в скажем, в том, что частоты выведены заново на новый конкурс, ущемление прав журналистов на объективное освещение событий, наверное, не стоит. Если мы говорим об экономике, а единственным, скажем так, способом восстановить экономическую независимость средств массовой информации, это получать независимые доходы. Например, та же реклама. Я поздравляю вас еще раз с праздником, рассчитываю на сотрудничество. Если уж говорить просто о видеоканале, первая столица, которую я, так сказать, представляю. Я обращаюсь к коллегам, наверняка история и культура районов Харьковщины тоже должна быть представлена и в нашей программе. Если у вас есть интересные темы, репортажи, выходите на нас. Я думаю, что нашим зрителям тоже будет интересно. История, культура всего нашего объема, нашего замечательного, большого региона. И более того, мы сейчас налаживаем связи с Белгородской областью, с белгородскими средствами массовой информации. Я думаю, что в рамках трансграничного сотрудничества мы сможем меняться материалами информационными с нашими соседей. Спасибо статус очень выгодный с одной стороны, а с другой стороны очень опасный. Почему? Потому что официальная газета дает возможность нам получать информацию из первых уст, компетентную, эксклюзивную зачастую информацию. Своего рода, скажем так, экспертное издание, оно должно стать полезным и, и настольным изданием для кого? Ну, во-первых, конечно же, для самих работников э, исполнительной власти и органов местного самоуправления. Во-вторых, безусловно, для руководителей предприятий а, э, и организаций, которые есть в вашем районе. А в-третьих, а, то есть это наша прямая целевая аудитория. Мы их в первую очередь информируем. Но если бы это было только так, то есть вот эта первоочередная информированность, это всего 25%, 75% конечно же это жители вашего района вот, и жители нашей области. Поэтому у каждого из нас с вами на своем, скажем так, территориальном участке практически исходная задача. Писать победные реакции это неправильно. Если мы не назовем вещи своими именами, не проанализируем причины и не укажем пути выхода, в том числе, может быть, и когда-то и власти, то грош нам цена. И за нас это сделают оппоненты, заангажированные, э как бы сидящие на больших и хороших донорах. Давайте мы будем называть вещи своими именами. Давайте мы будем давать экспертный анализ.